Да, ебаный в рот. Контроль скорости 60 километров в час. Твою мать! Ах, блядь! Заканчивается программа утилизации. Жека, цел? Да. Маме подай разбить? Да. Мы в позе сложим? Здравствуйте, да?
тормози, тормози. Блять, сука, вот я вот выебывался. Сказал, блядь. Большой пидерский блёд. Ебаный в рот, блядь! Ёб твою мать, блядь! Мудак, нахуй! В качестве приза предоставляем еще денежное вознаграждение 500 рублей мелочью и диплом почетный.
Сука.
counters and two admin desks. Oh my god! Meu Deus! Блять, пидор, блять. Ебаный урод, блядь. Также ранения получили двое правоохранителей. На месте происшествия... Курва ебана! Зельвина забрать? Это куда? Я... Ч
что, он ебанулся, что ли? Это куда я вас сейчас подвозил? Я перез... Блять! Тоже ударился. Жень, какой ты молодец. Просто. Ни хера, эти тоже. Пиздец. Ёб твою мать. Охренеть. Ебануться. Блять, живы все ноги, руки, блять. С 6 на 18. Ну, с 8. Твою в дивизию, блять. Это бывает все. А, жизнь! Да.
ёбаный Ишак, что ж ты делаешь, а? В этот день 1868 года родился художник Николай Богданов Бельский. Свои двое... Вот это все новости за Украину. Ни хрена твою мать! Боже мой, боже, боже. Блядь, скорую 0303? Да, извиняюсь. Недоразумение. Сейчас ты у меня попляшешь. Блять, да, сука! Марина, вот ты что здесь делаешь? Тебя абонент. Ой, мама, Юра, Юра. А что это такое было? Коля? А? Так, долёшь, что ли? Пришел банк снять крупную сумму, а тебе говорят, денег нет, зайдите попозже. И эти сроки будут переноситься и переноситься. Наташа. Спасибо. Геннадий Горячев, наш парламентский корреспондент. Ух ты, блядь! Стоять нахуй! Ебать, колотить нахуй!
Ух ты, ебать! На том же неподействие. Потом уже делать было нельзя. Короче, тут нарезали без анестезии, потом зашивали без анестезии, потом я потерял сознание. Он говорит, никогда в жизни больше не буду рожать. Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died of drug overdose. Да? Мусор? Пошел на обгон и передумал. Бля,
он тебе сделал, прикинь? А? Он тебя наебал. Да, ну нафиг! Боже мой! Я не могу, блядь.